Да. Исключение из перечня. Да, можно вот так. Пожалуйста, обращаюсь, сторона. Да, вот по вопросу вашего, вот то, что озвучили вы статистику, вот вопрос такой вот действительно вот прозвучал. Почему из 30 поданных жалоб, которые были поданы не сторонами по иску, все-таки одно вы удовлетворили? Я не могу это точно сказать, так как это уже было судебное решение. Именно и мне это сейчас онлайн отправили. Это статистика. Это статистика. Не, понятно, статистика. Содержание этих решений, потому Да. что представитель Верховного суда не является судьей Верховного суда и не участвовал в рассмотрении. Ну, то есть этих дел. из содержания вот выступления мне было понятно, что 148-я часть 1 не противоречит и так далее Конституции, но тем не менее все-таки одно решение, противоречащее вашим сказанным здесь нормам, все-таки было принято. Я не знаю, Вы там мнение суть. будете высказывать потом при предоставлении права на заключительную речь. У вас есть еще вопросы? Да, вы могли бы сказать, я может, неправильно понял, извиняюсь. В конце вы сказали, что как-то мы могли обратиться в Верховный суд, чтобы этот арест как-то снимать, или нет? Я не так понял? Не Верховный суд, а именно самостоятельным иском уже обратиться официально. Не так, как обжалуя решение. Не, мы не можем обратиться, мы не знаем, к кому это раз в Ленинском. Мы обратились в Верховный, мы обратились, нам сказали, что Ленинский прав. Обращающаяся сторона как раз-таки задавал вопрос о том, каким образом сформулировать отдельное исковое производство, если им неизвестна сущность того дела и вообще кого определить ответчиком, то есть выполнить элементарные требования к исковому заявлению, без которого, разумеется, суд не примет. Ну, скажем так, вот его вопрос, каким образом сформулировать отдельное исковое заявление, если им неизвестно в рамках какого и кто, по чьей инициативе, в рамках какого дела, каким участникам судом было принято решение о применении вот этой меры. Просто иск об освобождении имущества от ареста, официальный иск, и даже приложив все документы, которые подтверждают, что имущество находится в аресте. И тогда у суда будет возможность изучить все дела и по существу рассмотреть законность наложения ареста или нет. Вы сейчас правильно сказали, можно, да? Но в этом иске обязательно должен быть определен ответчик. Как нам определить этого ответчика, если нам не дают возможности ознакомиться с материалами дела? Я так понимаю, у вас есть нас информация, у вас есть информация, кто подал иск? Ну, Кто список? допустим, Иванов, Петров, Сидоров. Дальше. Его адрес, его данные, предмет иска. Как нам подать исковое чьей жалобе требование? это дело было рассматриваться? Час, который основное дело. По чьей жалобе? Определение не всегда. Нет, жалобы не было. Там было... Нет, основное дело по какому? Уголовное это получается? Нет, это гражданское. Нет, Ленинским основное. районным судом. Вот, тогда вот туда и подавайте. Мы подали для того, чтобы ознакомиться. Нет, для не ознакомиться. А для чего? Я вам уже несколько Ну, раз я понимаю, сказала. исковое требование, то есть исковое заявление мы должны подать, но мы От должны вас указать там ответчика. об А освобождении. кому? А кому, да, исковое? Уважаемый суд, я считаю, что этот вопрос тоже уже не относится тогда по существу конкретного сегодняшнего рассматриваемого Если бы дела. вопрос не относился, я бы снял Я- этот вопрос. Я просто считаю... Потому что один из аргументов стороны ответчика является именно то, что процессуальное законодательство содержит достаточно правовых механизмов для защиты их интересов. Да. Они говорят, что им необходима защита интересов в рамках именно того дела, в рамках которого был наложен арест, а не в рамках другого дела. А как раз-таки основным аргументом, что эта статья не нарушает конституционные права и не закрывает доступ к правосудию, как раз является вот это основание, что и вы в своем выступлении, и предыдущие как раз говорили об этом, что
есть процессуальное законодательство, предусматривает достаточно механизмов. И вам задают вопрос, как воспользоваться этими механизмами, если мы не можем вот это сделать. Для этого нужно, чтобы полноценный судебный процесс с вызовом сторон рассматривался, надо подать иск, самостоятельный иск. Вот. Кроме того, самостоятельный иск дает право гражданину, ну, в частности Глушенко, статус полноценного истца и со всеми гарантиями. Что касается, тогда только вопрос может стать о госпошлине, но госпошлина тоже в рамках законодательства предусмотрены рассрочки или уменьшение иска, или индивидуальный какой-то, ну, а если обратиться, может суд рассмотреть это. Ну, ладно, Так, у вас есть еще вопросы? Вам понятен, по-моему, ответ представителя Верховного суда? Есть еще вопросы? Микрофон выключите. Уважаемый, Айдар Хасмалевич, у вас есть вопрос к представителю? Не имеется. Уважаемый судья, есть вопрос? Да. Скажите, пожалуйста, вы как представитель Верховного суда, на сегодняшний день суды обладают технической возможностью быстро проверить, кому принадлежит это имущество, то есть имеют ли они доступ к базе данных госрегистра? На сегодняшний день еще, С учетом к цифровизации, сожалению, которую вы проводите? с учетом цифровизации у нас только есть доступ, то, что вот прямая трансляция идет, рассмотрение разбирательств дела, заседание дел. А так конкретного нету возможности, нету еще выхода напрямую, чтобы судья мог оперативно рассмотреть с нотариальным конторой. Ну вот видите, нету, да. вы сами только что сказали, что более 3000 заявлений было, это ведь огромная цифра, да? Да. В рамках 148 статьи, то есть только это заявления участников самого процесса, из которых более 2000, вы сказали, были удовлетворены, да? Да. То есть вопрос как раз таки уместен к этому, и, наверное, об этом тоже должны задуматься, так сказать. Да, пожалуйста. Вот скажите, пожалуйста, вы в своем, скажем, своей речи сказали по поводу того, что вот часть 1 статьи 148 ГПК все-таки не затрагивает существо права, это чисто процессуальные вопросы и так далее, да, вот я прямо буквально написала. Формально, конечно, статья 148 ГПК, как вы думаете, построена на процессуальном статусе, да, то есть там участвующие в деле, да, участвующие в деле только могут обращаться, да, и оспаривать решение суда соответствующего, да, то есть это стороны, ответчик, заинтересованные лица и так далее, и так далее. Но фактически, как вы думаете, насколько затрагивает право на доступ к правосудию тех лиц, которые не участвовали в деле, но имеют интерес к этому делу? То есть все-таки, как вы думаете, я по поводу того, что существо права, мы предполагаем, это доступ к правосудию, наверное, да, вы имели в виду? Да. Да. А вот насколько доступ к правосудию, вот эта вот норма обеспечивает вот лиц, которые не участвовали в деле, но имеют интерес или заинтересованные в этом деле? Так, ну, я считаю, что право на судебную защиту у всех есть, и суд их не лишает именно этого права. Но в свою очередь суд просит, в частности, в рассматриваемом данном вопросе, суд просит обратиться отдельным иском, чтобы предотвратить возможность каких-то непроверенных решений, потому что нету конкретного, вот как до этого вопрос был задан, нету возможности у суда перепроверить конкретно именно эти документы, предоставленные документы. Смотрите, давайте тогда чуть, может быть, по-другому задам вопрос. Вы в своей речи, кроме того, что вот эта оспариваемая норма не противоречит, вернее, не затрагивает существо права, вы еще сказали, что есть, в общем, процессуальные вопросы, и участниками могут быть лица, у которых существенно затрагивают права и свободы
конкретного человека, да? Мгм. Вы предполагаете, что вопросы имущественного характера несущественно затрагивают права и свободы человека? Нет. То есть Существенно- что есть существенно затрагивает права и свободы человека и гражданина? Просто в рамках отдельного только искового производства суд имеет процессуальную возможность тщательно проверить подлинность документов, поданными третьими лицами. И поэтому суд просит отдельным иском обратиться в суд, именно когда касается Нет, смотрите, части имущества. вопрос касается не действий суда, вообще практического характера, а именно нормы. Насколько вопрос ставится, эта норма неконституционная, да, вот обращающая сторона говорит. Мгм. Мы сейчас будем с точки зрения права рассматриваем именно конкретную часть статьи 148. И вы говорите, что это не затрагивает существо права. Да, вы сейчас практический момент, что должен судья делать, не говорите здесь, хорошо? Вот давайте просто посмотрим эту норму с точки зрения права. Вы сказали, что эта норма не затрагивает существо права. В целях судебной экономии эта норма изложена, поскольку не должно быть затягивания дела. Мгм. Это касается только процессуальных вопросов, вы тоже в своей речи сказали. Мгм. Но и могут быть субъектами те лица, у которых только существенно затрагивают права и свободы человека и гражданина. То есть третьих лиц, чьи права нарушаются. Вот в данном случае вот эта норма, читая эту норму, как бы вы не видите фактического, затрагивают существо права, то есть доступа к правосудию. Вы полагаете, что нету такого, да? Нету такого нарушения. Он не распределяет или не преследует цель ущемить права сторон. Тут именно эта статья. А стороны это кто? Это истец и ответчик, и те лица, которые определены, что статус уже есть. Ну, А есть сторонних лица, лиц. которые не участвовали в деле, но их интересы есть, имущественные права нарушены. Как в этом случае? Она ответила, насколько она смогла. А ответить. указание на то, что гражданин выбрал, вы имеете в виду, я отдельно сама не могу сказать, исходя, не затрагивая ответ, именно не затрагивая процессуальных возможных действий суда, я говорю, как и было до этого сказано уже в решении вот у гражданина Глушенко, что именно суд считает, чтобы именно предотвратить какие-то неправомерные или незаконные решения, необходимо в этой части, когда касается именно личных имущественных прав, обратиться с отдельным иском, чтобы проверить всю полноту и всесторонне рассмотреть именно. Присаживайтесь.